Парни, всем привет! Сегодня у нас будет видео конкретно про мотор. Здесь все, здесь Макс, Сан Саныч. Как всегда, у нас завсегдатый у вас патриот. Вот. Но, друзья, к нам машины приезжают не для того, чтобы показать, как они классно работают и как много они в этом состоянии проехали. Мы занимаемся ремонтом, поэтому к нам люди приезжают с проблемами. Сегодня я хочу показать вам некоторые звуки, которые доносятся из мотора. И чтобы вам было проще определить, что издает звук, сегодня делаю вот это видео. У вас Патриот, пробег у него больше 100 тысяч километров. Мы на нем будем менять компенсаторы и нижний натяжитель цепи. Как бы я для себя уже определил, понял, что в нем не так. Так что сейчас я заведу, еще ничего не меняно, не трогали мы. Сейчас покажу вам автомобиль. Так, вот так мы сделаем. Посмотрим на его пробег. 93 тысячи. Что-то владелец сказал больше 100. Так, выключаем печку. Сначала у нас загремят компенсаторы. Я снял вискомуфту с диффузором, чтобы ничего помех не создавало, не шумело. Вот так. Сначала у нас застучат гидрокомпенсаторы очень жестко. Потом, когда прогреется масло, начнет стрекотать у нас нижний натяжитель. Верхний натяжитель у нас звуков издавать не будет, потому что здесь уже стоит родосовский натяжитель. Человек уже приезжал с лязганием цепи. У меня был такой натяжитель механический, я ему поставил, и все, и он уехал. Сейчас он приехал, у него стук компенсаторов и стрекотание нижнего натяжителя. Будем менять гидрокомпенсаторы, затем будем менять натяжитель. Но фишка в том, что причиной этих звуков может быть просто недостаточное давление масла. Поэтому у нас действия такие. Мы сейчас заводим автомобиль, наслаждаемся стуком гидрокомпенсаторов, отгоняем машину задом к воротам, машина хорошо прогревается, мы меряем давление масла в моторе, и потом мы уже лезем в мотор. Сан Саныч, заводи, глаза под лоб. Быстро они заткнулись, но они сейчас опять начнут цокотеть. Причем у компенсатора у него очень четкий ритмичный звук. Вот как клапан работает, так компенсатор цок-цок-цок-цок-цок-цок-цок начинает цокотеть. Сейчас, друзья, он немножко подпрогреется, и к нам эти звуки обязательно вернутся. Но мотор у нас почти прогрет. И вот мы видим, что у нас давление уже меньше единицы. Но мотор не прожаренный, он стоит на месте, тарахтит. Если на нем поехать прокатиться, постоять в пробках, то давление будет еще меньше. Вот это может быть причина всех звуков. В начале пуска вы слышали, как тарахтят компенсаторы. То есть у компенсатора четкий ритмичный звук. Компенсатор, он четко тарахтит. Тут как клапан работает. Верхний натяжитель у нас тарахтит. Я даже называю этот эффект дизеления. То есть мотор издает звук, как старый дизель ТНВДшный. Как ТНВД начинает умирать, он такой гля-гля-гля-гля-гля-гля-гля такой. Это вот верхняя цепь.
А нижний у нас стрекотать начинает. Сейчас я подожду, пока он получше прогреется, и попробую вам этот звук запечатлить. Так моторчик работает ровненько. Просто идеально. Друзья, греем дальше. И у нас давление масла уже стремится к 0,6 килограмм. Для этого мотора, ну, минимум должно быть 1,2, то есть в 2 раза больше. Например, при 0,7 у нас уже должна загораться лампочка давления масла. Конечно, если мы поставим жигулевский датчик, от Жигулей аварийный датчик давления, он при 0,4 будет срабатывать. То есть таким образом датчиком мы можем успокоить себе душу, а не решить проблему. Также насос от 514, это скорее маскировка проблемы. А проблема в том, что идут большие потери в масляных магистралях, на трущихся парах. Например, промвал, либо это распредвалы. Посторонних звуков я у мотора не слышу. Он работает исключительно. Хотя, когда владелец пригнал, у нас и стучали и компенсаторы, и стрекотал нижний натяжитель. Сейчас мы в тупую разбираем, поправляем постели распредвалов, аккуратно, чтобы не насыпать стружки в мотор. Сань, глуши пока. Чтобы не насыпать нам стружки в мотор. Меняем компенсаторы, меняем нижний натяжитель и делаем по новой замер давления масла в двигателе. Ну давай, Сань, заведем, чтобы все убедились, что датчик подключен, что это его давление. Давай. Ну все, друзья, погнали, разбираем мотор. Ну и так, парни, вскрыли мы крышку клапанов. Моя теория такая, потому что я вижу, например, в двигателе лакообразование, а вот, например, бугеля, они такие вот намытые. Моя теория в том, что в постели распредвала имеет большой зазор, относительно распредвала. И здесь идет большая потеря, большой сброс масла. То есть насосу нужно поднять в голову слишком большое количество масла. И у нас в голове получается большой уровень масла, потому что, оно у нас обратно идет только самотеком. Какая стратегия сейчас будет? Нам нужно снять распредвалы, снять компенсаторы, установить обратно распредвалы и посмотреть, какой у них люфт в постели. Если люфт будет высокий, мы попробуем немножко поправить постели разверткой. И таким образом мы потом в конце посмотрим, есть результат по давлению масла, либо нет. Итак, парни, вот смотрите, где обычно ровные лакообразования, видите, вот намытые места. Вот так вот. В связи с этим я по этим косвенным признакам делаю вывод, что через ГБЦ проходит сильно большой поток масла. То есть у нас на постелях распредвалов, либо еще где-то, например, на компенсаторах,
избыточные зазоры и требуется больше объема прокачки масла через них, в связи с чем наш насос не справляется. И я сейчас постараюсь это дело устранить и посмотрим, какой будет эффект по давлению. Потому что установка 514 насоса, повторюсь, это маскировка. Если не будет нужного эффекта, то нам нужно будет вскрывать лобовину и уже заниматься непосредственно промвалом. Но сейчас мы посмотрим, что будет, что нам скажут распредвалы. Так, друзья, вот мы видим такие вот пятна какие-то непонятные. Вот бугель. И у него такая вот грубая обработка здесь. Вот. На ровной поверхности у нас лежит наждачка. И мы начинаем стачивать вот эту поверхность. Я обычно стачиваю до тех пор, пока перестает видно вот эту вот заводскую фрезеровку. Вот, на ровненьком берем и аккуратно, с нажимом легким, нам буквально надо там, ну буквально сотки. Можно, конечно, и грубо сточить, но у нас потом от развертки может быть очень крупная стружка. А на собранном двигателе стружка нам не нужна. Вот видишь, уходит. Видно, Сань, что уходит эта обработка заводская. Вот. Как он сейчас будет целиком, поверхность такая гладкая, зеркальная, на этом я остановлюсь. Наждачка у нас 800-ка. Это для таких супер, прям деликатных работ. Ну вот примерно до такой степени мы стачиваем бугель. И так будем делать все. Вот, друзья, затягиваем мы бугели и пошли аккуратненько проходить разверточкой. Надеюсь, что у нас вся стружечка прилипнет к развертке. Потому что если бы мы сейчас разверткой этого не делали, у нас получается постель в неправильной геометрии, а еще хуже, может зажимать распредвалы. Вот мы видим стружку, которую сняла развертка и сделала нам постель в правильной геометрии. Теперь мы снимаем бугели все, вот, и устанавливаем развертку на впускной вал. И также повторяем процедуру. Вот, друзья, у нас стружечка осталась на развертке. На вот этих вот местах. Вот здесь вот немножко. Ну тут совсем чуть-чуть она цепанула. А основная у нас вот здесь вот снялась. Возможно, выработка была большая именно на основном бугеле, на первом. Вот. И у нас есть шанс того, что у нас может немножко еще попасть в каналы. Вот видите, вот канал, здесь не попало, но немножко натряслось. Ну что поделать, алюминиевая стружка. Медные масла же льют в мотор. И ничего. Теперь мы берем ветошку, ложим ее. И сейчас отсюда дунем ее. Вот так. Так.
чтобы нам... А когда здесь, когда впускной вал мы проточим, нам нужно будет вот это вот заткнуть, а дуть вот отсюда через натяжитель, чтобы у нас стружечка не пошла сюда. Но опять же я говорю, что медная стружка, тем более она такая мелкая, как пудра, она ровным счетом никому плохо не сделает. А если куда-то попадет в масляную систему, ее поймает масляный фильтр. Вот. Алюминиевая стружка, ты хотел сказать? Да, ты сказал медная. Да, алюминиевая. Вот. У кого есть мышление, тот, я думаю, поймет. Да, сейчас напишут А, тебе. блин, как бы теоретикам сколько ни показывай, они все равно как бы останутся теоретиками. Вот. Ну все, друзья, сейчас я также сделаю впускной вал, но он будет менее грубая, еще менее грубая стружечка, и также все чистенько мы попробуем сделать. Так, друзья, поставили мы новые компенсаторы, коли уж сюда полезли. Собираем, ставим валы, затягиваем крышки аккуратненько необходимым моментом. Аккуратно, не спеша. Вот. Все, сейчас дотянем крышки, соберем ГРМ, заведем, посмотрим, что у нас с давлением масла. Думаю, что погоду это сделает намного лучше, чем установка 514 насоса. Так, после затяжки крышек проверяем подвижность распредвалов, что они у нас не зажаты. Все у нас отлично. Такой приятненький плотничок. Все, мы собираем ГРМ шестерни, еще надо остатки герметика отсюда убрать. Вот, и собираем мотор. Ну и так, дорогие телезрители, прикрутили мы лобовину ГБЦ. Все у нас собрано. Как видим, у нас нету гор стружки в двигателе. Конечно, способ не лучший, и я никому не рекомендую так делать, но я сделал так. Механический, у нас подключен механический датчик еще. Он нам сейчас нужен будет, вон там лежит. Вот, сейчас мы помоем крышку клапанов, чтобы она свежее выглядела. И соберем мотор и заведем. Ну и так, друзья, вроде бы все собрали, все подключили. Как всегда, у меня руки немножко трясутся. Вот он у нас датчик подключенный в мотор. Ну что, Сан Саныч, пустим дым? Давай. Тарахтят у нас компенсаторы. Сейчас они наполнятся. Но это давление на холодную, оно нам ни о чем не говорит. Сейчас, друзья, мы прогреем машину. Прогреем, минут 10-15 поработает. И тогда уже посмотрим. Так, ну вот у нас машина прогрелась почти до рабочей температуры. Смотрим на время. 17:49. И сейчас я дам ей минут 20 еще поработать.
Потом пойдем посмотрим на манометр. Но я, друзья, на манометр смотрю по давлению масла. Результат что-то как бы я даже сам такого не ожидал. Так, парни, мы уже переоделись. Машина без вискомуфты работает. Вентилятор уже, ну, наверное, раз 6-7 срабатывал. Сколько у нас? 18:04. Машина стоит, работает на холостых. Саня, иди за руль. Вот наше давление. Сань, заглуши машину. Чтобы нам показать, что это именно этого мотора давление, что это не фокусы. Давай, Сань, заводи. Моторчик работает тихо, ровно. Вот с таким давлением. Все, Сань, глуши. Все, нам пора домой. Так вот, друзья, что хотелось бы сказать. Когда у нас в ГБЦ высокий уровень масла, в сапунной системе тяжелее отделять брызги масла от картерных газов. И так или иначе избыточное масло может нам попадать в сапунную систему, далее во впускной ресивер, далее в свечи, датчик кислорода, катализатор. Вот. Ну, вы сами видели. Человек нам пригнал абсолютно исправный автомобиль. Мы все сделали не так. Угробили двигатель. Но если владелец просечет, мы скажем, что так и было. Вот. Если начнет что-то предъявлять, вообще скажем, так тебе и надо. Вот. Так что, друзья, ставим дизлайки, отписываемся от канала. Там что-нибудь можете еще в комментарии там наделать. С вами был Макс, Саня, Владивосток. Всем пока, парни.